Так. Вот там в углу у нас стекло. Ставили гюнтер, ставили панели, размечали. Разметили, где у нас должен проходной узел быть. Выход будет сразу назад. Перепаковали полностью дымоход. Хотя у гюнтера тут позволяет и наверх дымоход. Все, сейчас будем заниматься проходным узлом. Так, и вот мы разметили. Так, вот дырочку мы разметили. Сейчас будет проходной узел. Панель. Да. Где у нас занимается так? Мы сейчас дырку в панели вырезаем. Получается, полметровый мало был. Большой просто у нас козырек здесь, поэтому пришлось метровый применить. Ну, чтобы его не обрезать, мы просто симметрично его. Здесь все под уровень. Первый сэндвич все под уровень. А дальше уже пришлось 2 колена. Вот, применить. Да. Сейчас мы соберем тогда. Да. И вот смотрите, и можно сказать, что брикеты, они только разжигаются все равно, они еще не разожглись. Разожглись. Да, то есть они еще разжигаются. Значит, еще раз шибли задвижку. Мы открываем на всю. Вот она открыта у нас на всю. Да. Поддувало мы с вами закрываем. Вот такую вещь. Раз. Давай. Уже здесь жар идет. Да. И приоткрыли дверку. Приоткрыть дверь.